При этом всем их еще штрафуют за эти генераторы приходят, да, все остальное да, есть. Штрафную, Но тут же да, вот какой, да, да. Да, какой вопрос. А удастся ли собрать эти 500 тысяч, учитывая 500 миллиардов, учитывая а, обстоятельства? Ну вот бизнес многие, если пообщаться, особенно малые и средние, они работают уже некоторые не в плюс, а просто в ноль. Да, если и, их и еще просто обложить налогом, они ну, вряд ли смогут долго работать в минус. А что, если не соберут вот эти 500 миллиардов? А что дальше? Ну, теоретически же Гитманцева и Фикс-Идея это типа, чтобы, чтобы типа украинцы скребли, по сусекам. У них вот это вот, у них с Миловановым, у этой школы дебильной псевдоэкономики, они привыкли оперировать макрокатегориями. То есть они очень любят такие обобщенные выводы. Украинцам готовы к, к рынковой цене на газ, на электроэнергию. Они всегда забывают, что украинцы это разные, да, разные. Есть украинцы с доходом 100 тысяч гривен, и они готовы к рыночным ценам. Есть украинцы, по миллиону гривен получают, или долларов в год это там условный нефтегаз, у Кернафта, там вот там зарплата миллион долларов, Ой, как его почта этот Смелянский он получает миллион долларов практически в год, понимаете? Вот эти там энергокомпании, там понятно, если Кривдык столько получает, то понятно, вы понимаете, по всей структуре. Да. Замы, начальники департаментов управления, там какой-то какой, -то, какой -то начальник департамента будет получать ну, минимум 300 тысяч таких энергомонополиях. И эти пацаны всегда кричат, да, даешь рыночные цены. И вот эти болваны Миловановы там ходят по эфирам и рассказывают, украинцы и Ахрименко там такой же есть, они одинаковые, два экономиста. Они готовы к рыночным ценам на это. Вот точно так же они говорят, у украинцев под подушками находятся десятки миллиардов долларов это же история легенда угу. уже последние там 10 15 20 лет с каким балбесом не поговори вот из этого или там застройщиком каким-то или еще каким-то там монополистом вот они все оперируют этими категориями я допускаю что эти десятки миллиардов долларов где-то под какими подушками я не знаете по моему эти подушки давно уже в испании в канах там в швейцарии или в лондоне ну, может, и здесь пока еще под подушками иногда обыски показывают, что и тут нам раскладывают, раскладывают эти да. доллары и все. Но это же не все украинцы. Это же там, ну, 10, 15, 20 процентов украинцев. А вы же подарками собираетесь облагать всех без исключения украинцев. Понимаете? И вот эта псевдориторика, вот эта Гитманцева, Милованова, там, всяких ну, вот, те, кто питается, те, кто близки сейчас к финансовым потокам, и они себя очень прекрасно чувствуют. Вот она сегодня продается как бы суспийству как патриотическая, Поэтому заплатят или нет, а черт, вот, вот хороший, не знаю, не знаю. Надо бизнес спросить. Надо ну, бизнес пройти. Вот тогда сейчас приду, да. э, сейчас выйду из машины, зайду в кафешку и скажу, вот вам повысит, запрошу просто, одну, другую, третью, пятую, да? Вот вам повысят такой-то, такой-то податок, более того, еще не факт, что у вас будет электроэнергия в обозримом будущем. Как вы будете, что вам, какая у вас цена на чашечку кофе или там на бутерброде какой-то? Да, и станет ли рентабельным этот бизнес? И кто-то купит, кто купит это кофе или нет? То, что вы говорите.